Я вас вітаю в ефірі. Вісті тема дня для вас. студії працює Анна Черненко. І сьогодні ми говоримо про захід, який відбудеться в Харкові, вже цієї неділі. Власне, жодні вихідні в місті не проходять, я би сказала. Творчо спокійно, постійно щось відбувається, цікаве, яскраве і головне творче. І ми намагаємося слідкувати за цими подіями. І ось одну з цих подій анонсуємо. Ми будемо говорити про фестиваль однієї День однієї вулиці. В нашій студії сьогодні люди, які причетні до цієї події, це Юлія Індекс, співорганізаторка фестивалю День однієї вулиці і Катерина Заславська, координаторка проекту Тижні Німеччини в Харкові. Вітаю вас у нашій студії. Доброго дня, дівчата. Сподіваюсь, дійсно. Нам вдасться проанонсувати не менш яскраво, ніж зазвичай відбувається цей захід. Юлія, хочу спитати у вас, перш ніж перейти власне, до анонсу, розказати, як же до Харкова прийшов цей захід, так? з чого все починалося? Адже дійсно, колись ми говорили тільки про один захід там, на кілька місяців, тепер трошки частіше, так? і вже не одна вулиця, вам охоплена, так, і, власне, харків'янам подарована ось, у вигляді фестивалю. Розкажіть нам, будь ласка, про історію. Да, все верно. Этот фестиваль уже будет четвертый. Мы начинали год назад со Старого Цирка. Тогда мы еще только пробовали. Уже мы были на трех улицах. А начиналось все с идеи того, что мы хотели, чтобы наш город преобразился. Есть Львов, есть Киев. Это города, которые славятся своей уличной культурой. И у них она своя собственная, а в Харькове этого было недостаточно. Поэтому... В какой-то момент мы решили таки познакомить горожан с нашим городом, тем более очень много приезжих, студентов. Не все понимают, что у нас не промышленный, не советский, а исторический город с богатой историей. И это, собственно говоря, и легло в главную тематику фестиваля – это знакомство с историческим городом, с Харьковом, это экскурсии, это лекции, это кто жил в нашем городе, архитектура. То есть мы решили пойти и не в ярмарочную историю, а именно в историю города. И потом уже все это обросло другими событиями, которые будут интересны вот от маленьких до взрослых. Добрый, на цей раз, яка улица, яка локация фестивалю про это? Мы взяли улицу Университетскую, Харьков, это улица, на которой зародилось образование, это первый императорский университет, который стал Каразина сейчас. И, собственно говоря, Харьков же студенческая столица, поэтому это самая главная тематика нашего города. Тема этого фестиваля ⁇ это просвещение, образование. У нас будет в этот раз намного больше экскурсий, 22 экскурсии по 12 темам, огромные лектории социальные, исторические. Даже будем воссоздавать мифы, не только исторические факты о Харькове, поговаривают, что здесь были рыцари, поэтому мы делаем настоящий рыцарский турнир. Добре, я далі про такі годзинки фестивалю ще спитаю у вас. Я хочу звернутися до нашої ще однієї гості Катерино. А так само фестиваль він співпрацює з проектом, цікавим, який так само ми анонсували, розповідали про нього. Він триває це тижні Німеччини в Харкові. Розкажіть, будь ласка, як же тут ось зіштовхнулися такі два мистецькі проекти, історичні проекти? Пару слов буквально о неділях Гірманії в Харкові. Этот проект проходит уже четвертий раз. І це не только Харьков, Проект. Это все украинский проект. И в этом году у нас рекордное количество мероприятий 52 в сфере образования, культуры, науки и бизнеса. И в этом году, вот этот проект, который мы делаем совместно с Днем Одной улицы, это как раз один из ключевых проектов в сфере культуры. Это продолжение проекта прошлого года, который называется «Дойче Харьков, Немецкий Харьков, об истории и вкладе немцев в развитие и становление нашего города. Потому что удивительный тот факт, что если мы посмотрим на историю Харькова, то очень многое, что сейчас у нас есть, мы обязаны этим немцам, потому что на различных этапах истории нашего города, начиная как раз с основания университета, немцы привносили что-то свое, что-то новое. То есть первый ветеринар, первые профессоры, первый врач. Первый промышленник, они все немцы, они все были немецкого происхождения. Об этом мы написали в своей книге, а в этом году мы продолжаем тему. Мы переносим проект на улицы города, мы устанавливаем 11 табличек с QR-кодами, которые будут на зданиях памятных, связанных с немцами, которые будут если их отсканировать, будут отсылать на информацию об этом здании, о том, почему это связано с немецким Харьковом, и это будут целые такие немецкие маршруты экскурсионные по Харькову. То, -то есть, в межах этого фестиваля будет открытый QR-код? Да, так? будет торжественное открытие в 2 часа 23 октября, воскресенье, как раз возле первого корпуса императорского университета, там будет висеть наша первая табличка вместе с целой картой. Приходите, mm -hmm. будет Добре. интересно. Пролунала первая такая Точка да, друга година відкриття QR-коду. Я вас попрошу Юлія розказати власне, з чого почнете, де почнете. Ось далі така невеличка програма, ми її потім прононсуємо ще на, на сайті окремо, але щоб глядач почув, так? Да, ми починаємо з 12 часов на вулиці Університетській. Я думаю, вже можна буде немножко раніше буде починати приходити, тому що ми завжди готові немножко раніше. Мы начинаем с экскурсии, мы начинаем с социального лектория. Каждый для себя найдет что-то интересное. Кто-то захочет походить по улицам. В этот раз у нас будут детские экскурсии в виде квестов, чтобы дети приобщались с историей города. У нас будут экскурсии на английском языке. Как я говорила, очень много иностранцев. Они к нам приходят, и нам хочется, чтобы они чувствовали себя в том числе комфортно на нашем празднике будут, как я говорила, рыцы, рыцарский турнир, в который можно как посмотреть будет, так и поучаствовать в нем самостоятельно. Я думаю, это будет интересно вот всем-всем. Будет у нас программа, вот, собственно говоря, в рамках недель Германии в Харькове, открытие QR-кода и выступление детей, различные социальные программы. Возможно, будут попробовать немецкие блюда, что тоже очень интересно. Вечером нас ждет аудиовизуальное шоу большое на дворце юность, как только стемнеет, улица взорвется огнями. И поскольку молодежь тоже наши посетители, мы к этому готовимся. Инженерно-педагогическая академия, которая нас принимает на этой улице, мы благодарны за это. Она наш вот генеральный партнер и очень важный друг, можно так даже сказать. Они открыли для нас аудиторию Ландау, которая сохранила свой первозданный вид. И там, собственно говоря, будут как раз вот лектории проходить и концерты концерт бандуристов именно в Харькове, именно в этом месте бандура зазвучала как самостоятельный инструмент концертный. Мы хотим это вот снова воссоздать. Поэтому будет очень интересно, как всегда, будет фудкорт, естественно, детская развлекательная зона будет. Будут у нас и социальные акции. Погода нам не обещает дождя, но мы просим всех принести зонты. Мы собираем денежки для паллиативных деток для детского отделения больницы номер 16, делаем большой флешмоб. мы просим всех прийти с зонтами, открыть их над головой других. Это все будет сниматься с колокольни успенского собора, большая фотография и видео. поэтому приходите, поддерживайте. фестиваль обещает быть разным. От у нас буде навіть виставка кірпічеї, навіть. Добре, я навіть чула, і знаєте, як кажуть, люди кажуть, так, що навіть буде Григорій Савіч Сковорода, і щось там, хтось там ще з персонажів завітає літературних, якщо все зійдеться, так я хочу спитати вас, так, музика, чи буде на цей раз музика, окрім бандури? Можливо, якісь ще музиканти так підтягнуться, тому що дуже завжди майже завжди фестиваль такий пісенно музичний виходить, так можна. Только давиться шуты. Через чего разу основной такой э, на голос на бандуру будет? Нет, вечером, как я и говорила, у нас будет большая музыкальная программа. Это будет электронная музыка, выступления диджеев. Под них воссоздано будет видео-шоу большое, сопряженное с музыкой. Это будет огромный 60-килограммовый проектор, который это будет все воссоздавать. Поэтому в Харькове это тоже есть нечасто, и вот все, я думаю, всем понравится. Это будет что-то активнее и дискотечное, ну, как раз хорошо будет подвигаться в такую холодную погоду. Хотіла спитати, це вже четвертий фестиваль. Які вулиці охопили? Так, старий цирк, університетка, які до цього і які в майбутньому як проєкція? Ми були вже на вулиці Гоголя, ми були на вулиці искусств. Кожен фестиваль от как раз носил тематику той вулиці, на которой ми находились. А, сложно сейчас раскрывать, какая же улица будет следующая. У нас есть заметки, но каждый раз мы подбираем не только улицу, но еще и партнеров, то, что мы хотим рассказать об истории, чтобы каждый наш фестиваль не был похож на другой. Потому что вначале у нас были гоголевские гуляния, это была ярмарка, действительно. На улице искусств были выставки, картины, создавались скульптуры. Там была уже другая история. Здесь мы говорим об образовании, и нам нужно подобрать в першу чергу, тематику, щоб ці праздники друг на друга все ж відпочивались, тому що нас дуже багато людей, які ходять на всі фестивали, це дуже радує, що у нас є постійні наші гості, і хочеться, щоб їм теж було интересно. Я хочу спитати у вас ось, щодо повернутися до QR-кодів, Так а де ще в Харкові вони з'явилися, з'являються, тому що проект дійсно тижні а, великий, де можна почитати, так зі смартфоном. Да, э, на самом деле я открою маленький секрет. Они не появились, но они уже буквально завтра начнут вдруг возникать на улицах нашего города по плану. И вообще запланировано 11 объектов. Сейчас, завтра мы планируем э, уже запустить 10 из них. Один из это будет в основном в центре города, на, как я сказала, на памятных местах, связанных с немцами. Э, в частности, это будет улица Максимиляновская, будет несколько домов на улице Сумской. И один из интересных проектов, который мы планируем открыть как бы постфактум, вот буквально, я думаю, это будет в начале уже следующего года, мы откроем специальный qr на месте Лютеранской кирхи, которая стояла возле площади поэзии. К сожалению, в прошлом веке ее снесли, но это было одно из самых уникальных зданий Харькова, его не было совершенно близнецов, это была вот такая лютеранская кирха в католическом готическом стиле. И мы хотим поставить как раз табличку на стеле именно на том месте, где она была. Но те объектов, те 10 объектов, которые появятся сейчас, они, о них мы сделаем целую карту, которую тоже наши гости фестиваля увидят 23 октября. Они узнают, где они расположены, смогут пойти и прочитать информацию на шести языках о том, чем же немцы так знамениты в Харькове. Доброе. Я хотела сейчас спросить у вас, А ось я розумію, глядачі приходять, відвідувачі приходять, так не приховують емоції. Ну, мені так здається, принаймні навіть слухати про анонс цікаво. Що ви чули про свої фестивалі? і Чим можна було поділитися? Так, якісь враження, емоції, можливо, побажання. Ну, сходить такий прискіпливий харків'янин, город'янин, Хоче хочуть... давайте на мою вулицю. Давайте вже перенесемо фестиваль, десь до мого будинку, адже там ти та татита. Ось що ви чули про проекти свої? Ну, мы стараемся на инфоточках, которые у нас располагаются даже оставлять листы с ручками, на которых можно оставить пожелания и критические, и хорошие. Люди всегда очень открыты к этому. Мы с удовольствием собираем. У нас уже есть история наших фестивалей, вот таких вот пожеланиях. Очень много в сетях пишут на наших официальных страничках. И мы очень благодарны за положительные отзывы и также еще более благодарны за критику, потому что ну, они оставляют наши посетители всегда очень конструктивную. Мы всегда прислушиваемся, благодаря ей тоже произошли технические какие-то изменения в фестивалях. Допустим, у наших экскурсоводов появились громкоговорители, поскольку людей очень много, чтобы все слышали экскурсию. Это ну, для нас это казалось мелочью, мы еще были неопытными. Такие замечания позволяют улучшать постоянно наш фестиваль. И нас благодарят, это самое приятное, и указывают, что им больше хочется, или развлечений, или какой-то другой тематики. Вот зимой, когда мы делали, естественно, людям хотелось больше погреться, в тепле находиться, поэтому у нас помимо экскурсий целый день, и будет целый день исторические социальные лектории внутри, в помещении, и каждый сможет для себя по ощущениям найти приятное времяпровождение. Поэтому ну, вот как-то как так. Я бы тоже хотела добавить, мне кажется, одним из основных индикаторов того, что же о нас люди говорят, что они думают о нашем проекте «Неделя Германии». Когда только начинался, запускался этот проект, мы тяжело искали, ну, тяжело, но мы приглашали людей, мы говорили, давайте к нам, давайте что-то делать вместе, украино-немецкие проекты. Сейчас же, в этом году, во-первых, люди сами обращались и спрашивали, ну что, когда «Неделя Германии», а во-вторых, я вот как менеджер проекта, я, наверное, за весну-лето я получила огромное количество заявок именно инициатива от партнеров уже что они хотят что-то сделать мне кажется это очень хороший показатель а если говорить про эмоции вообще то как подобные проекты меняет людей просто вот буквально вчера я была на открытии выставки Видшую культуру», которая тоже проходит в рамках Недели Германии, и там речь шла о том, что ребята сделали фигурки известных достопримечательностей, которые можно пощупать, также можно послушать об этом месте, об этой достопримечательности. Это на музее у нас проходят и э, запахи, то есть каждой фигурке прилагался какой-то запах, который тоже относит ощущениями к тому городу, к тому месту, к которому относится эта фигура. И мне очень понравилось, я наблюдала, было очень много людей на открытии, я наблюдала за одной девочкой, которая пришла, ну, так она очень как-то пришла, совершенно ни с кем не общалась, девочка маленькая, лет 10. Но она, когда начала это все щупать, когда она начала на это все смотреть, она просто менялась на глазах, она начала со всеми общаться, задавать вопросы, она дала интервью. И мне кажется, вот те эмоции, которые дарят подобные проекты, они помогают иначе смотреть на мир, да, по-другому воспринимать все. Это прекрасно, и вот глядя на это, и хочется продолжать. Добре. А, вы знаете, про такие заходы. Напевно, говорити треба небагато, треба приходити і дивитися, да, так? А, тому від себе я хочу запросити харків'ян, гостей міста, так подивитися, прийти на вулицю і відкрити для себе дуже багато чого. Адже навіть ось я журналіст, який постійно десь щось бачить, дивить і потім показує. Навіть я така угу, історія цеглин. треба сходити. І, можливо, навіть без камери, а просто так подивитися. Тому, можливо, кілька слів як запрошення для наших глядачів, що там кожен для себе знайде. На этом фестивале где и улицы? Я приглашаю всех в это воскресенье. Я хочу сказать одно. На этой улице вы почувствуете себя дома со своими соседями, друзьями, родными. Мы вас очень ждем. Все мероприятия в рамках фестиваля бесплатные, поэтому приходите. Мы обещаем, что вам будет весело и интересно. Ид <laughs> вас. От меня я тоже хочу добавить, что это тот проект, который расширяет сознание, благодаря которому мы выходим за рамки да, наших стереотипов, наших каких-то устоявшихся суждений. Вы узнаете очень много всего интересного, вы совершенно по-другому посмотрите на тот город, в котором вы живете. Поэтому я приглашаю всех. Интересно будет абсолютно каждому, потому что огромное количество локаций, огромное количество очень интересных событий, лекций, экскурсий. Кожен знайде для себе щось своє. Потому ждемо вас 23 октября. Дякую. Я від себе хочу сказати одне. Я нічого не буду говорити, я просто піду. Я просто піду на цей фестиваль, подивлюся і. Потім сподіваюся, що в новинах вже на початку тижня ми розкажемо, дамо невеличкий звіт, як же все це відбувалося і яка яскрава є в Харкові. Вулиця. Ми сьогодні говорили про фестиваль День однієї вулиці, який відбудеться в неділю в Харкові. І нам сьогодні про цей фестиваль розповіли наші чудові гості. Це Юлія Індекс, співорганізаторка організаторка фестивалю День однієї вулиці і Катерина Заславська, координаторка проєкту Тижні Німеччини в Харкові. Дякую вам за візиту в студію і до нових зустрічей. До побачення.